Ребятушки, всем привет, точки и абрикосики. И знаете что, вот это срочная и очень крутая новость. У меня скоро будет Дуглас собачка. И она будет, кстати, от настоящего Дугласа, не от Алиэкспресс, не от вот этих всех приложений, а от Дугласа. Я очень рада, потому что наконец-то я нашла этот сайт. Я его, знаете, сколько я его искала? Я его искала где-то 10 дней, и я его не думала, где его найти, где его скачать. Я нашла его в Пинте. Это сейчас в одном видео была какая-то ссылка, я зашла, и там настоящий Дуглас сайт с собачками Дуглас. И это сейчас скоро я закажу себе Дугласа. Ура! Скоро я закажу Дугласа, и это будет какая-то там прикольненькая собачка, но вроде бы, ну не бордер колли, а какая-то другая там. Ну, короче, всем пока!